Здравствуйте, зрители нашего канала! Хочу поделиться с вами рецептом напитка, который помог мне справиться с затяжным сухим кашлем и хорошо проявил себя как общеукрепляющее средство для здоровья. Я выпиваю каждый день по чашке и чувствую себя отлично. Рецепт простой и доступный каждому. Понадобится зубчик чеснока, желательно домашнего, сок лимона, натуральный мед. В кружку объемом 380 мл, у меня она даже с ситечком, выдавить через чеснодавку или натереть на терке 1 зубчик чеснока. Добавить 1 чайную ложку лимонного сока, залить водой, доведенной до кипения, закрыть крышкой и дать настояться 3 минуты. Если есть необходимость, то процедите настой. Добавить примерно половину чайной ложки меда. Перемешать. Напиток готов. Пейте и будьте здоровы! Делитесь в комментариях впечатлением об этом напитке. Буду рада узнать ваше мнение. Всем спасибо! А теперь анекдот для хорошего настроения. От чего он умер? От гриппа. Так грипп – это ерунда. До новых встреч!